Остановились сегодня у нас на обзоре Mazda 6 Skyactiv GJ. Проблема стук в моторе. Сняли поддон, откручиваем кучу болтов на 8. Поддон обычный металлический, не силуминовый, проявил себя. После замены масла и какая-то неправильная заправка была, дикая, не знаю, не могу сказать какая, увы, начал проявляться стук. Хозяин автомобиля заглушил машину и больше ее, в принципе, не заводил до сегодняшнего ремонта. Ну, мы-то заводили, конечно же, ее, послушать, проверить там, что к чему. Стук изначально нету его, пока масло вязкое, еще очень горячее, ну, холодное в смысле. Вот. Но по мере прогрева стук начинает проявляться и очень довольно-таки очень хорошо слышен. Извиняюсь, что опять этот стук не заснял. С каждым оборотом двигателя идет стук. Так, о чем мы договорились с ним? О замене шатунных вкладышей. Естественно, не гарантийный ремонт. Масло пахнет каким-то ацетоном, невероятным ацетоном. И при снятии поддона обнаружилось вот такие вот частички металла, хлопья. Это железо, это вкладыши. Ай, прилип. Также их хорошо видно под этим черным маслом. Вот они поплыли, плывут потихонечку. Сразу предупреждаю, поддон снимается очень тяжело, так как площадь герметика очень широкая. Японский мотор 2.0. Вот. И будем разбирать, смотреть. И у меня подозрение, что это первый шатун. По крайней мере, так, по звуку казалось. Вот. Сразу же заменим в этом автомобиле свечи. И, ну, так сказать, плановое ТО. Потому что свечи решил поменять из-за того, что, может быть, топливо не догорало из-за плохих свечей и плохого топлива. И бензин попал в масло. Либо это попалось вот такое вот масло, оно не очень красивый цвет и запах жуть какой неприятный. Масло заливал хозяин, как он сказал, вот такое вот 5В30 Original. Не знаю, что ему там попалось, но будем заливать то, которое покупаю лично сам в проверенных местах. Ну что, продолжаем. Снимаем насос. Уже в руках, его держит 3 болта на 10 и шестеренка тоже болт на 10, крепко сидит. Вот выпадает из маслоприемника, смотрите, блестяшки. Поверни его как-нибудь боком, раком. Во, там какая гадость, все лезет. Нормально хапнуло. Вот это белый цвет, вот это вот, тоже все вкладыши. Боюсь, как бы до корней не дошло. Все, продолжаем дальше. Насос у нас вот так вот выглядит. Так, ну, второй цилиндр, шатунный вкладыш. Вот его состояние. Третий не двигается. Также первый и четвертый тоже не двигаются. Вот именно только вот этот вот. Так, откручиваем. Е12. Болты не поменялись. Как были, так и остались. Шатуны ломаные. Смотри, шатуны под замок идут. Провернула. Провернула. Да понятно, вот же. Видишь, полоска. Вкладыша. Достаем. Ну, давайте смотреть, что это у нас такое и с чем его едят. Надо протереть. Сереж, подержи телефон. Сейчас его протрем.
Вид у него не очень. Их еще раздавило. То есть плоскость здесь широкий, здесь узкий в этом месте. Сейчас второй достану. Блин, а можно на веревке? А вот этот вкладыш еще больше получил. Как видите, он широкий. Его раздавило еще вдобавок. Съела и раздавила. Проворачивала его, увы. Коленвал. Ногтемер показывает состояние плохое. Шкребет. Сзади? Вот так вот печально. Глуши. Все, исправился. Номерочек вот этих вкладышей будем ставить, потому что мы согласовывали с клиентом о том, что ремонт без гарантии. Так сказать, дешевый ремонт прокатит, не прокатит. Есть такие машины, которых прокатило, и они ездят по сей день. Продолжаем устанавливать на свое место. Коленвал протерли, блестит, но в идеале, конечно же, надо снимать его и ставить 0,25 на росточку. Что еще хочу сказать? Как ставить ломаный вкладыш, чтобы не перепутать, потому что у него нет опознавательных знаков никаких, как на CX-7, допустим. Здесь носик есть, просто носик, как бы, и он идет в сторону ГРМа. Здесь ничего нету. Ставится именно вот этими замками, замок к замку. То есть у шатуна идет замок, и вот этот замок ставится замок к замку. То есть не перепутайте их наоборот, потому что испортите мотор. Собираем. Вот так у нас из носика выпало вот такое количество металлолома. Пока тут его выталкивал, выбивал, он, видите, по всему полу раскидалось, разбросалось везде. Все, что блестит, это все оттуда. Носик целый, ну, с ним все в порядке. Вычистили, продули, и, в принципе, все ставим на свое место, собираем в обратном порядке. И момент затяжки шатунных вкладышей 30 ньютон, 90 градусов доворот. Вот эти болты. Собираем, заводим автомобиль, прогреваем и смотрим результат. Так, мотор заведли. Звуков посторонних пока не слышу. Он еще не особо нагрелся. Катание это у нас насос МВД идет. Он хочет. Но вот сколько этого нет, которого дон-дон-дон-дон-дон нету. Греем. Отпускаем машину в освояси, гулять, кататься. Где-то около 1000 километров ездить как пенсионер. Обороты не забирать там больше 2500. И после этого обязательно заменить масло с масляным фильтром, если ничего не проявится. Как бы просто, ну, если появится опять стук, то значит тогда коленвал на росточку. Все, ремонт успешно произведен. Кому интересно, выставки мотора. Всем спасибо за внимание. Будем продолжать снимать видео. Может, какой-нибудь будет экшен. Все, пока-пока. Подпись, роспись. Не судите строго.